Здравствуйте, зрители нашего канала. Смотрите, такая ерундовина возникла, перестала у меня моя пилка запускаться. Она как бы запускается, но над ней надо очень сильно издеваться, чтобы ее запустить, потому что вот здесь посъедались на храповике, это храповик называется, посъедались эти самые зубчики. И вот эти вот железные штуковины не зацепляются. В результате оно просто проскакивает. Нам это не очень нравится. Вот. И очень тяжело запустить, получается, пилку. А нам надо, чтобы она запускалась в полоборота, так как работать мы будем. Вот. Чуть-чуть раньше я приобрел уже. Здравствуйте, девочки. Текайте из беседки. Вот если текать из беседки, если текать из беседки, у вас все получится. Так. Руку и побежали. Вытекли из беседки. Все. Детки-конфетки наши. Так. Есть у меня вот такой вот новенький храповичок. Приобрел. Будем сейчас пробовать. Ну, пластмасс не внушает, конечно, мне доверия, потому что он какой-то, ну, вроде как вот поры в нем. Ну, ладно, а что? Нет выбора. Нужно ставить. Нужно ставить в любом случае. Здесь мы уже даже подгинали их, что мы им только не делали. Что, сейчас будем менять. Так, там пружина внутри стоит, под низом. Под этой чашкой. Вот здесь под храповиком находится пружина. И она закрученная. Это винтовая пружина. Ой, сейчас мы попробуем ее снять так, чтобы не было мучительно. Оба! Все, сняли. Она там внутри. Хуже всего потом ее будет накручивать. Это, конечно, будет что-то с чем-то. Ну ничего, мы накрутим. Сейчас вытянем, поменяем. Потом закрутим. Вставим. Так. Тут на обычном узлике завязано. Дети будут бегать, создавать мне фоновый шум. А кому скучно? Дети. Так. Так, вы развязываем. Будем пробовать развязывать. Ой, сегодня у нас, я сейчас буду, да, сегодня у нас вербное воскресенье по-русски. А по-українськи це чуть-чуть звучит красивее. Вербна неділя. Извлекаем. Вот у нас такая матата. Та-та-та, та-та-та. Высота почти подходящая. Диаметр почти такой точно. Значит, все у нас получится. Значит, как сделать натяжку? Сейчас покажу. Запихаем. Выпихаем, помогаем. Ну, тут, я думаю, вы разберетесь, как вытянуть, чтобы завязать. Кому не ясно, как завязывать, завязываем простой обычный узелок. Узелок. И подтягиваем. Вот так пальчиками. Вот так подтягиваем. Заправляем.
Так, стоп. Заправим туда, куда нужно. Здесь вон специальный паз есть для узла. Вот туда мы его и окунем. Так, сейчас мы... Вот этот хвостик тоже надо убрать, потому что хвостик будет зацепляться потом. Оп! Тын-дры-ты-тын. Дальше. Фух! Как буду это делать я? Не извлекая пружины. Нужно вот этим пазом попасть на вон то ушко. Попадаем. Чуть-чуть. Оп, попали. Попали. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. Давайте попробуем. Так, вот это вот держим. Держим. Потому как оно сейчас не в ту сторону намоталось. Не в ту. Держим обязательно, держим. Так, оп. И потихоньку отпускаем. И смотрим, чтобы намоталась полностью вся нитка. Если нитка не намоталась, пробуем еще раз. Так, у меня намоталась не вся. Угу. Так, значит. Так, значит. Мало намоталась. Значит, закручиваем еще раз. Так, вытягиваем. Все методом проб и ошибок. Вот так вот приподнять и начинаем. Еще. Раз, два. Поправляем. И поправляем 3, 4 приблизительно. Оба. 5. Ой-ой-ой. Выпустил. 5. 6. О, упор. Упор. До упора. Так. И так. Отпускаем медленно, потихонечку. Да. Придерживаем. И опа. Красота среди бегущих.